панорама ихнего пляжа поселкового. Ну, в принципе, так, конечно, песочек чистенький и море нормальное. Тут глухота, тишина, развлечений ноль. Пляж такой довольно-таки большой, но обычный песок. Там, где был я, даже лучше. Где-то вдалеке. Какое-то негодное самозрение, разбитое все. Вот это вам межводное, о котором я мечтал. Вот такой пляж. Центральный пляж. Городской. Или поселковый, как называть его, не знаю. А там за мостиком вдалеке я был. В общем и целом, ребята, тут делать нечего.